Всем привет, друзья! Сегодня я вам покажу ремикс директора Свист. Да, есть Свист, есть слова директора. Сегодня я вам покажу слова директора. То есть Свист, да. Блин. Так, сейчас сделаем на всю катушку, чтобы было лучше слышно. Ну что, поехали. Потом, если вы наберете 10 лайков, я сниму ремикс со словами. Да. И не забывайте подписываться и писать свои комментарии насчет того, что я снимаю такие ролики про игру Baldi's Basics.
подошел к концу этот ролик. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите свои комментарии. И если на этом видео наберется 10 лайков, я снимаю новое видео. Ну что ж, до встречи.